По новой, по новой полицейские. А зараз я уже могу до вас так свертатись. по По первых приветствую вас всех в святом. Святом захисника Украины. Сегодня должен из вас встать и строить. Сегодня торжественная церемония. В торжественной церемонии много формальных вещей. Много вещей обязательных. Но я хочу, чтобы это торжество запомнилось у вас и этим, а тем, что сегодня, произнеся присягу на верность украинскому народу, каждый из вас взялся служить и защищать. Взял на себя ответственность сначала учиться, стать компетентным, честным, адекватным полицейским, а затем служить и защищать. На Харьковской земле, в том числе отсюда, с территории Академии, мы делали много славных дел. Мы формировали и отправляли батальоны Министерства внутренних справ в самый тяжелый момент, в 2014 году, защищать нашу страну. Чуть больше 100 километров. И ребята, полицейские, добровольцы, шли в бой. Это славная история. Мы переживаем историю реформирования национальной полиции. И это еще одна славная история, в которой место вашему университету, ваша альма-матер. Здесь готовились отряды новых украинских патрульных полицейских. Здесь они первый раз постигали азы, как быть новым полицейским, тем, которому доверяют. У вас задача еще сложнее. Вам за несколько лет нужно стать компетентными. Уровень полиции растет. Не хватает только вас. Не хватает вас с нашей молодой энергией, подготовленностью и знаниями. Я обращаюсь к коллективу университета. Знаю, что это славный и опытный коллектив. В стране надо, чтобы из этих 300 молодых ребят вы подготовили настоящих полицейских, которым доверяют. За полтора года реформы и сложных ситуаций, в которых вся страна оказалась, доверие к полиции возросло, серьезно возросло. Даже несмотря на все вопросы, которые возникают, на все сложности переходного периода, люди начинают верить. И мы верим в вас, в каждого из вас. Надеемся на вас и подведите. Слава вам и слава Украине!